Здравствуйте, товарищи! Сегодня у нас будет очень интересный автомобиль и очень интересный его владелец. Это будет Subaru Impreza VRX и владелец настоящий субарист, который эту машину знает практически до последнего болтика. И сегодня он нам расскажет про нее прям очень подробно, обо всем, в деталях, почему она, ну и прочее. Я буду задавать вопросы, он будет отвечать и, соответственно, посвятит нас в мир Subaru. Поехали! Добрый день, Олег. Застегни ширинку. Нет, она застегнута. А, застегнута? Да. Да, мне показалось, что она расстегнута, я думаю, слушаю такой, думаю, Сзади уже второй раз подкол. Жена слышала. Итак, Олег, начну. Во-первых, что за машина? Это Subaru Impreza VRX 2004 года из Японии. Лимитированная версия V-Limited. Их было 8000 штук. Это уже интересно. Чем она отличается от обычной VRX? Тем, что у нее, во-первых, обвес STI снаружи, потом салон STI, без шильдиков STI, вот здесь вот. Ну да, вот салон дырками. реально интересный. Да, салон, ну, как STI-ный салон. Вот, по-моему, там алюминиевые рычаги подвески передние точно. Спойлер от STI получается. Ну, то есть она, в общем, с завода выглядела почти как STI. Ну, короче, STI только немножко VRX. Ну, не совсем. У нее еще был автомат. Раньше. Вот. Даже было два автомата. Я один сломал, а потом второй сломал. Потом поставил механику. Ну, еще, да, правый руль, да? Да, еще был правый руль, да. Она в 2008 году приехала, ее в Литве перекинули на левый руль. Вот. Тот хозяин первый. Вот, потом ездил в Белоруссии, потом она уехала в Москву, и потом я ее выкупил в Минске. Путешественница такая получилась. Да. Интересно. Хорошо, давай про моторы поговорим. Здесь стоит 205-й ежик, да, я так понимаю? Да, 205-й мотор стоит, турбина TD04L. Почему, можно спросить, я не поставил там мотор от STI, машину, которая практически полностью там как STI. Ну, вообще, такой мотор в 2 раза дешевле, во-первых. Во-вторых, на гонках этот мотор на маленькой турбине, под которой он рассчитан, он хорошо едет с низов. И это дает нормальное конкурентное преимущество на маленьких трассах. Вот. Что по нему сделано, не сток. Ну, внутри все сток, турбина сток, форсунки от STI, ну, чтобы чуть-чуть был запас по топливу, на всякий случай для безопасности. Интеркулер STI. Что там, нулевик в штатном месте, КНН. Ну, блов стоит, так скажем. Да, который пшикает. Да, но он тут не особо функциональную какую-то нагрузку исполняет, он скорее для эстетики. Для пшиков. Да, для пшиков. Вот. Ну, шланги они тут ни на что не влияют, силиконовые. Что еще тут такого? По выхлопу даунпайп, тюненный NVIDIA. Выхлоп в Turbo Race в Москве, по-моему, варился. Банка Какимото Full Mega, достаточно громкая, прямоточная. Вот. Что еще? Ну, то есть, в целом... насос топливный Deutsche Werks на лошадей 500, по-моему, он там его хватает на 450. Еще стоит внешний гейт. Это вообще отдельная история. Могут сразу знающие люди сказать, какого вообще черта тебе понадобился внешний гейт на этой машине, на этой турбине. Вот. Ну, это я прекрасно знаю. Это вообще полная глупость. Потому что на маленьких таких турбинах он вот вообще не нужен, этот внешний гейт. Вот. Но мне просто нравился звук. У кого-то я послушал, мне захотелось, чтобы у меня был такой же звук. Что-то сейчас отвалится. Вот, мы сделали трубу наружу, которая там буквально под мотором заканчивается. И на бусте турбина отправляет воздух не в выхлоп, а под мотор частично. Радиатор алюминиевый увеличенный. Ну да, заметно. Да, стоит. Потом маслокулер на двигатель, ну, масло двигателя с термостатом, чтобы он не открывался, когда не надо. Стоит даже этот радиатор на гидроусилитель
Потому что когда на трассе едешь там на каких-нибудь сликах, у тебя очень сильно нагревается, начинает клинить и ломается потом. Ну да. Ну, на самом деле, дофига всяких мелочей. Там соленоид, там куча датчиков всяких стоит. Как бы тут, по сути, ну, основное, наверное, я перечислил. А вот эта вот распорка, она родная? То есть она была или ты ее доставлял сам? Это, кстати, была с завода, но вообще она была, вот эти штуки были синие, и там эта надпись не была подкрашена. Там просто как выпрессовка. Вот это я сам делал, полировал ее еще, и как бы сейчас она уже там опять вся мутная, но когда-то я ее восстанавливал. Вот, это, да, она была с завода, она, кстати, очень классно работает, реально, ее когда снимаешь и едешь по привычному маршруту, объезжаешь, допустим, спящий, то прямо чувствуется, ну, реально. Ну да, удерживает машину. Да, потом распорок вообще много, то есть снизу под мотором вместо П-образного стального подрамника тяжелого, там шеститочечный подрамник алюминиевый, легкий очень. Вот, распорки днище есть, чтобы оно было более упругое. Распорка сзади в багажнике большая, там между стаканами и днищем треугольная. Подушки стоят двигателя, трансмиссии и редуктора, чтобы как бы на стартах, на жестких, чтобы не отрывало эти подушки и чтобы сильно все не ходило. Вот. Ну, по подвеске стабилизатор задний жесткий стоит и стойки стабилизатора жесткие. Еще здесь стоит увеличенный маслонасос, потому что когда на высоких оборотах даешь нагрузку, лучше, чтобы масло посильнее качало. Противоотливные пластины, усиленный маслоприемник, это чтобы в поворотах масло не отливало в двигателе, там ничего не задрало. Вот. И что-то еще. По тормозам могу рассказать, что... Покажем, расскажем. Тормоза, да, здесь стояли раньше от VRX, двухпоршневые, по-моему. Вот сейчас от STI, Brembo эти, я их купил, восстановил. Вот. 4-поршневые, да? Да, 4-поршневые, там поршни все менялись, все. Резинки. Вот. Диски тормозные Brembo перфорированные. Колодки обычно не Brembo, когда на гонке езжу, так в городе Brembo, они попроще. Вот. Ну, да. А что еще? Армированные шланги тормозные. Ну, ладно. Чтобы как бы упругая была педаль. Вроде как. Это тормозная жидкость более термоустойчивая. RBF 600, по-моему. Нормально. Да. Ну и колодки ручника Ферода. Все по тормозам, все вроде. И сколько вот это все стоит? Вот то, что перечислил. Так, на скидку. Ну, не знаю, то, что я перечислил, не знаю даже. Ну, наверное, весь тюнинг, если его покупать новый вот сюда, то он будет стоить, не знаю, может там 1004, там плюс-минус. Вот, как бы, хотя, опять же, я говорю, ничего особенного нет. То есть нет там крутого мотора, нет большой турбины и нет чего-то там супер такого.
Если говорить о плюсах, то, ну, я как бы, ты просил 10 минусов сказать, я думал, я 4 там родил за вечер, и, ну, я не знаю, для меня их как бы так сильно я других и не вижу. Вот. Но плюсов для меня, ну, там... Есть странные вещи, типа, что у нее стоит двигатель, трансмиссия и задний редуктор на жестких очень подушках, которые металлические, с маленькими полиуретановыми сайлентблоками, а не полностью резиновые болванки, как в стоке. И машина из-за этого, она воет вообще. Коробка просто, ну, то есть на каждой почти передаче она издает какие-то воющие звуки, как секвентал какой-то. Вот. И это очень меня вот прикалывает, например. То есть вот такие спортивные фишки, то, что она там пшикает, тут у нее блоу стоит. Вот. Все звуки, которые она издает, как она переливает топливо и хлопает там на переключениях, это вот все очень классно и прям нравится мне. Вот. А самое, что вообще мне нравится, почему вот именно эта машина, ну, во-первых, это цвет, а во-вторых, это звук. Вот звук выхлопа на сингл-скролл турбинах, вот таких, на Subaru, он просто, ну, по-моему, офигенный. Круче такого машины. Не спорю. Не, у меня вот шестерка тоже понравилась Subaru, 3-литровая вот эта. Ну Блин, да, она прям как Porsche звучит. хороша. Ну это тоже звук здесь очень интересный, очень много звуков, главное, вот мы ездили, прям, и все вот такое вот. Не соскучишься, короче. Да. Но если машину не знаешь, это как-то вызывает немножко недоумение. Вот. Ну хорошо. Да. Ну, что еще из плюсов? Ну, внешний вид однозначно, потому Ну, что, да. по-моему, она выглядит просто офигительно. Ну, как с плаката, вот, да, который Да. вот вешали в гараже. Вот, да, вот Кстати, читал, насчет кстати. плаката, вот когда мне было 14 лет, батя повесил плакат вот с такой синей импрезой, которая в заносе летит там где-то в ралли. Да. Вот такая вот синяя. И как-то я загнал в этот гараж эту Subaru, забыл про этот плакат, как-то его не замечал. И тут смотрю, как бы машина и этот плакат, и думаю, блин, Ну, вот да. оно так. Ну, здорово. Что еще из плюсов? Ну, вообще, с точки зрения там, соревнований тайм-атак, это достаточно конкурентоспособный автомобиль. Ну, да. У нее очень, ну, хорошие тормоза, у нее даже в стоке подвеска, ну, позволяет показать очень неплохие результаты. Хотя, конечно, лучше ее дорабатывать там существенно. Ну, да. Вот. Двигатель этот, если брать не стяйный двигатель с турбиной побольше, которая раздувается там послезавтра на сингл-скролл турбине, ну, очень долго раздувается, то ты из поворотов выходишь и не можешь ускориться. А на маленькой турбине вот здесь мотор послабее, как бы, но ты на маленьких трассах очень хорошо едешь относительно тех, кому вот сложно раздуваться с низких оборотов. Вот. То здесь стоит TD04S, да? TD04L. L, да. Вот. Да, стоит турбина. Чуть большая, это TD06, например, да? Вот. Ну, да. Не, ну, у STI стоит максимум TD0516, там, типа, по размеру. Вот, больше там завода не бывает. Ну да, можешь поставить какую хочешь там. Ну да, как вариант. Вот. Ну, она подготовлена под тайм-атак достаточно неплохо. То есть у нее там, ну, много чего. То есть тормоза нормально доработаны, там армированные шланги, колодки обычно стоят. Спортивная сейчас там сток. Вот, как бы спортивно очень круто тормозят прямо диски тормозные перфорированные. Ну да, вот с перфорацией. Спереди и сзади. Четырехпоршневые суппорта, блин, классно. Да, суппорта, ну, это типа STI сток. Вот, как бы, но они такие неплохие достаточно. Ну да, Вот. видно прям. У нее везде распорки, то есть сверху распорка, снизу подрамник стоит, даже распорки днища стоят, там такие, чтобы оно меньше играло. Сзади распорка треугольная, которая соединяет стаканы и днище багажника. Вот. Что там? Стойки стабилизатора жесткие стоят спереди, сзади очень. Ну, такое. Подвеска, ну, вот амортизаторы и пружины здесь сток. Вот. Задний стабилизатор 24 миллиметра, ну, стоковый 20 миллиметров. Вот, стоковый спереди, сзади 24 миллиметра, он очень сильно добавляет избыточной поворачиваемости. Ну, то есть машина как жопой в поворот заходит, если ее закинуть. Вот, короче, она круто рулится, и, ну, получалось занимать первые места на каких-то там соревнованиях любительских. Вот, профессиональных, как бы так, ну, просто участвовал, ничего не занимал. Но в целом, ну, получилось, ну, иногда вполне неплохие результаты показывать. Вот, при том, что я так, не то, что профессионал какой-то. Вот, что еще из плюсов? Ну, как бы то, что, наверное, следует из внешнего вида, это какое-то внимание там. Ну да, да. Потому что едешь, и вот сразу я не мог привыкнуть. Я еду и просто всех рассматривал, кто на меня смотрит. На каждой стопоре поворачиваешь голову, кто-то смотрит. Вот. Сейчас как бы как-то это
Я понимаю людей, как я раньше видел на таких машинах. Вот ты едешь, и вот смотришь на него, вот, он тебя должен видеть боковым зрением, но он не обращает внимания, потому что, блин, на него и так все смотрят постоянно. Ну да. Это чуть-чуть иногда напрягает. Вот. Но так в целом, конечно, прикольно. Там всякие дети радуются, там какие-нибудь мужики пьяные там просят погазовать. Ну Милиция там, в смысле, ГАИ спрашивает там что-нибудь про машину, там любят поспрашивать. Вот, ну, то есть это вот очень приятно. Ну, и бывают выставки там какие-то. Я состою в клубе Base of Buy, там как бы всякие прикольные машины в этом клубе есть. И иногда бывают выставки, когда мы в каком-то торговом центре, например, заезжаем прямо в магазин, там нас закатывают, все красивые, наполированные стоят. То есть, и вот прям как экспонат она стоит, вот, и выглядит, ну, то есть реально очень ухоженный. Ну, здорово. Я так-то как бы знаю там всякие нюансы, то есть, ну, в плане, что там может быть доделать по мелочи. Но это, чтобы это увидеть тоже, это надо присмотреться. Ну, То да. есть так она в целом, там, не знаю, с метра, с 2 метров она очень хорошо выглядит. Все подрамники, коробку, редуктор, привода, ступицы, тормоза, диски, мотор, все, не знаю, проводку не менял только. Только там много чего ремонтировал по проводке. В салоне ничего не менял почти, что только карты дверные, передние поменял, там, чтобы посвежее были. Ну да. Вот, как бы, ну вот так вот, то есть тоже можно это к плюсу отнести состояние, в общем, что Да, действительно кстати, в хорошем. выносливый, И живучий. именно это машина, да. да. Ну, такой неочевидный плюс для этой машины может показаться проходимость. Кстати, да. У нее посадка 15 сантиметров. Это как, ну, в общем, нифига не низко. Да. Вот. И как бы реально на ней можно проехать, ну, там, где кажется, вот, в общем, можно не проехать. Я специально поменял передний бампер, я как купил, там была какая-то нелепая там губа низкая, там широкая, что я ее снял, в общем, и поставил бампер от VRX, потому что он имеет более высокую геометрическую проходимость, чем от STI, что STI торчит вперед, а здесь он вверх задран. И ты можешь нормально подъезжать там на всякие прям, ну, в нормальной горке заезжать, там всякое бездорожье проезжать такое, ну, то есть, скажем, плохую очень дорогу, прям, где надо там перекаты такие с буксом. Вот. Ну и плюс блокировка стоит дрифтовая, как бы. Она на асфальте тут, ну, блокирует так, что просто колеса все буксуют. Вот. Ну, а на бездорожье она вообще работает офигенно. То есть там я как-то ездил на природу, в лесу, под горку, там, по каким-то корням, там, вот с такими вот этими движениями. Прям, ну, заехал вообще как 2 пальца. Ну, у меня же, да, полный привод. Один из лучших, мне кажется. Полный привод, да, такой толковый. Вот на подъемнике, когда, например, одно колесо крутишь, вот висит машина, одно колесо крутишь, все 4 крутятся. Офигеть. На заглушенной машине. Ну, вот это круто. Ну, круто это у Audi RS, там у современных, когда там электроблокировки всякие такие, что там Ну, да, чем это мой что, мозг. гумные, да, там доворачивают, Да. ничего только не делают. Вот. Но это просто... Мне еще нравится вот механическая суть машины. Кстати, ее еще плюс такой. Это то, что она... Ну, как бы, не знаю, честная, там, натуральная, как бы это банально не звучало. То есть она дает эти драйверские ощущения. Вот механика, вот эта как калаш, которая щелкает жесткая, руль тяжелый, подвеска жесткая, выхлоп, то есть и минимум электроники. Я даже когда мотор менял, смотрел, чтобы был не электронный дроссель, а механический, потому что, ну, чтобы все было механическое, что можно. Вот. И это тоже очень прикольно. То есть вот ощущение того, что ты в такой тележке, которую ты вот абсолютно управляешь. У меня даже ABS выключается на кнопку. Я там кнопку поставил, нажимаешь, ABS выключается. Вот. Ну, то есть вот такой вот еще плюс. Ну, я так понимаю, про систему стабилизации тут даже речи, в принципе, не идет. Их не было. Но они не нужны для этого. Может, в STI были, я не знаю. Ну, в RX не ставились. Это... Ну, эта машина, она на самом деле там никакая не крутая. То есть классом вообще. То есть, ну, если брать какие-то гражданские, не турбовые версии, там абсолютно пустые вообще ведра. Да, это есть такое. Вот. Это нифига там даже не Toyota какая-нибудь, там не Volkswagen. Ну смотри, то есть по нашему разговору у меня какое сложилось впечатление? Берешь такую машину, пихаешь туда мотор 2-литровый от Mitsubishi. Mitsubishi? Да, ты Evolution. Ну, да. И получается тратишь идеальный еще автомобиль. 2 стоимости этого мотора, чтобы он туда встал, и получается говно все равно. Ну, потому что мне кажется, что будет что-то с развесовкой, может быть, не то.
Хотя это уже там сильно придираться. Ну, в общем, это сложно будет сделать, очень сильно сложно. Это все агрегаты будут... Потому что мотор вообще стоит, ну, как бы вот так. Он будет развернуть все эти там ремни куда-то, ну, короче, нет. Ну, короче, сюда другой мотор не впихнешь. Только субаровские эти ежики и все. Ну, да, можно 3-литровый поставить, но это для этого кузова маловато будет. Ну, У нас есть там товарищ, который гоняет на ГЦ, на самой первой импрезе, на маленькой, вот на 3-литровом этом моторе. Вот, блин, она круто едет, прикольно. Но все равно, наверное, чуть-чуть помедленнее, чем моя, допустим. Вот, но очень круто снизов, и там 3 литра, там все-таки 6 котлов. Ну да, и мой моторе катался, очень даже он берет. Внутри из каких-то доработок датчики вот эти вот все. Вот эти 6 штук. Потом магнитола прикольная с сенсорным экраном. Музыку недавно сделал, там саб в багажнике вот между этих сидений торчит. Вот, кстати, для тайм-атака официального чемпионата нужно по регламенту, чтобы был огнетушитель в доступности водителя пристегнутого, поэтому здесь такая вот штука. Что еще? Ну, руль. Очень вообще мне нравится. OMP с вылетом. Вот. Ну, управление сабом, и вот эта вот кнопочка выключает ABS. А это, кстати, как я говорил, машина была на автомате раньше, это кнопки от автомата. Там Hold и Power. Вот, и здесь сейчас выключен ABS. Точнее, это включен. По оснащению в машине ничего практически нет. Ну, как бы климат крутелочный. Нормально работает кондиционер. Вот. Сигнал. Не знаю, АБС. Ну, кстати, электростеклоподъемники, электрорегулировки вот здесь вот зеркал даже. И даже складываются зеркала. Это надо ключик вставить. Вот. Ну и все, как бы все. Регулировки все механические. Там сиденья и все остальное. То есть ничего вообще такого абсолютно нет. Даже нет зеркала. Вот. Как, наверное, в «Жигулях», наверное, в некоторых есть. Вот, что можно сказать по салону. Ну, салон достаточно износоустойчивый. То есть вот у машины 266 тысяч пробега. Вот это родные ее сидушки. То есть, ну, вот тут можно их чуть-чуть такой машинкой побрить. Но, в общем, оно все нормально, нигде не протерлось. Дырок нет, как бы. И вот, ну, салон, конечно, клевый, если за ним ухаживать. Вот. Ну, и мне кажется, что он неплохо выглядит там для своих лет. И вообще достаточно актуально и сейчас. Вот шильдик, что она лимитированная версия. По идее, очень много места сзади. Не то, что очень много места, но все-таки это машина. Попробуй залезть. Машина это Е-класса. Е? Да. Ничего. Кузов, то есть этот Е-класс, насколько я помню. Ну, в принципе, я влез. Ну и я там влезу, вообще спокойно сяду, хотя я вон 1,90 м. Ну, то есть мне даже, кстати, я могу ничего нехило подвинуться. То есть вот до колени еще 10 сантиметров. Ну, у меня колени встать. То есть вот еще чуть-чуть, и мне будет комфортно. Поэтому вполне. Да. О, вообще красота. Ну вот, мне норм, и тебе норм. Да, то есть вот удивительная штука. Я помню, когда я в эту машину первый раз сел, мы поехали, и я вот первое, что подумал, почему-то больше всего меня впечатлило, то, что, блин, я сижу сзади, и мне нормально. Еще когда подлокотник мы поставим на место, там, ну, подлокотник удобный, то есть, ну, не знаю, там у жены в Поло в новом нету подлокотника, блин. Вот, как бы, то есть там сзади вообще вполне себе удобно. Да, действительно. Ну, из удобств здесь, наверное, только вот плафон освещения и все. Ну, и подлокотник, да. Ну, подлокотник. Да, а так реально и поясница хорошо здесь поддерживается, и все, и удобно. Ну да, задние сидушки тоже форменные, прикольные. Привет. Ну и опять же безрамочные двери. Фишка О, да. Как же про них-то не сказать. О, да. Вот. Да. Вот это то, чего нету сейчас, наверное, нигде. Да, ну нету соображений безопасности, то есть логично, конечно, что нету, потому что это не сильно добавляет там жесткости кузова, в принципе. Почему, кстати, в Subaru столько распорок приходится пихать? Потому что... Это вырежем. Ну, нужно много распорок в Subaru пихать, потому что, вот, в частности, что двери вот такие. То есть она вообще никакой жесткости кузову не прибавляет. Ну да. Ну, плюс звукоизоляция, поэтому и плохая, в принципе, тоже. Ну, не только поэтому. Вот эти двери уже я шумоизолировал передние, но я не хочу веса добавлять, поэтому я больше нигде не делал.
Вот, и как бы, а так они очень легкие. Вот твоя задняя дверь, она очень легкая. Ну да, чувствуете, что прям вообще. Вот, но это очень красиво, то есть, не знаю, мне вот очень эта фишка нравится, и я Subaru вот как-то не особо рассматриваю после 2008 года, потому что потом они все с рамочными дверями, а мне вот это как-то, ну, блин. Субаристу безопасность это я так и понял. Ну да, вот, скажите это моей подушке безопасности на руле на новом. Да, который сигнал. Да, который нет. Но зато у пассажира есть подушка, что важно. Здесь пассажирам быть безопаснее, чем водителям. Это я сегодня оценил. Про надежность коробок мы поговорили. О, надежность коробок, это, если надежность двигателей в Subaru, то предмет насмешек эволюшенов, ну, этих эвоводов, то вот надежность коробок в эволюшенах это предмет насмешек для субаристов, потому что у субаристов коробки, ну, STI-ные коробки шестиступенчатые, это, как по-английски говорят, bulletproof, короче, они непробиваемые абсолютно. Вот я на этой коробке, у меня такой загон, я считаю, сколько раз я с лаунча стартанул. Я записываю, у меня есть файлик, я, правда, уже забил, но, в общем, недавно буквально уж мне уже надоело, я 1,5 года считал. Короче, я за 1,5 года где-то раз, наверное, 400 там практически стартанул с лаунча на этой вот коробке. То есть у нее там бывают чуть-чуть проблемы при переключении с первой на вторую. Ну, если очень быстро пытаться переключить. Вот. Иногда задняя там как-то фигово втыкается. Ну так, потому что один раз там из 15. Вот. Но в целом этой коробке пофиг. У нее ни разу ничего не сломалось. У нее на 40 тысяч хватило сцепления прошлого, на 42 тысячи или даже 45 тысяч пробега. Ну, это очень много, на самом деле, учитывая, как я езжу. То есть, вот. И коробки вообще как бы пока что пофиг. То есть редуктор ни один не сломался, ни один привод не сломался, ни один шрус не сломался, вообще ничего. Вот. Ну, это очень показатель, потому что ну, на Evo вот это, конечно, больная боль, потому что у них коробки эти отлетают как орехи. Ну, кстати, стоит сказать, что стоит эта коробка, в принципе, как и мотор. Поэтому... Ну, да. По большому счету. Ну, это, ну, как бы поменять коробку дешевле, чем мотор, потому что цена самой коробки и самого мотора, да, там плюс-минус, если с 205 мотором сравнивать. А цена вот еще замены расходников, это еще почти, там, не знаю, больше полстоимости мотора. А коробку просто поставил и все. Ну, масло поменял. То есть коробки надежные, да, очень надежные. Вот, шрусы тоже, конечно, надежные, не срывают. А что касается подвески, она такая же надежная? Да, подвеска здесь тоже непробиваемая вообще. 20 тысяч я проехал на стучащем амортизаторе, когда я купил на одном переднем. А потом поменял на комплект бушных, и вот за 80 тысяч у меня ни передние, ни задние ничего ни разу не сломалось. Втулки стабилизатора менял один раз. Но они, правда, полиуретановые там какие-то тюненные. Вот. Стойки стабилизатора пока не поменял на тюнячие, ну, поменял 2 раза, по-моему. Потом не менял. Вообще они не ломаются. Вот, то есть вообще ничего не ломается. Рычаги все заводские, вот 270 тысяч почти проехали, им хоть бы вообще хны. И задние, и передние. Вот. За 100 тысяч 2 раза поменял сайлентблоки задние, но это потому что тут блокировка, всякие там дрифт, старт, и оно все очень там шатает и ломает это. Но если просто ездить, мне кажется, 100 хватит этих сайлентблоков. Вот, ну, подвеска, короче, тут вот топчик. Ну, и мне очень нравится ее баланс, что на ней можно вот реально по треку ехать на конкурентное время, а можно ехать в лесу, там, где Ниссаны 350 и всякие Сильвии не поедут просто вообще никогда. А ты поедешь, еще там будешь пятаки крутить вокруг пня какого-нибудь. Ну, это круто. А ты сказал про блокировку. Расскажи, что у тебя за блокировка, какие там нюансы, сколько стоит? Блокировка стоит где-то $1200 такая, без редуктора. Я купил бэушную с редуктором за 650. Она, ну, в общем, позволяет, ну, такую 1.5 Way каска блокировку ставят в дрифтовые тачки и дрифтят. Вот, ну, то есть такие, наверное, там супер профессионалы ставят 2.0 уже блокировку. Но на полторашке можно дрифтить, я думаю, вообще очень хорошо, на достаточно нормальном уровне. Вот, и как бы здесь она на полном приводе не совсем для дрифта. Ну, то есть, когда вот на треке едешь, она в повороты просто нереально круче заходит, чем без этой блокировки. То есть, ну, заводская там тоже блокировка нормальная, но как бы... Может, моя была ушатанная еще, как бы, но когда я поменял, разница просто космос стала в поворотах, вот под газом. Ну, нормально.
Так, ну а если мы говорим про автоматический, ты говоришь, что два автомата положил. Да. То есть они, получается, существенно менее надежны, чем Не, Наверное. автоматы в Subaru, ну, вообще, надо отметить, что вот во Владивостоке автомат на эту машину стоит $180. Почему? Потому что они не ломаются, они никому не нужны вообще. Они у всех ездят, ну, я не знаю. Я видел машину, у которой было 400 тысяч, и автомат работал как новый. Вот. Ну, они очень-очень надежны, они очень тупые, они четырехступенчатые, они там дергаются, работают так себе по современным меркам вообще. Но они очень надежные, и я их сломал две, потому что я как бы... Это я. Ну, во-первых, я пришил Launch Control и начал стартовать на снегу сначала, с нейтрали. То есть на нейтрале газ в пол держишь, он 5000 держит. Вот, и отпускаешь в D, и оно начинает с буксом уезжать. Ну, на снегу как бы ладно, ничего страшного. Потом я на грунте так делал, потом начал делать на асфальте. Сначала на мокром, а потом на сухом. Ну и как бы вот догадайтесь, что случилось. Вот, но как бы я первый раз она сломалась, потому что она вообще была уставшая. Точнее, там даже не так было. То есть первый раз коробка уже плохо начала работать, я ее откапиталил. Поездил, потом начал ламчить с нейтрали, сломал ее. Потом поставил другую, еще там чуть-чуть поездил и тоже сломал. И подумал, что, ну, как бы автомат... Ну, мне просто нравился, на самом деле, автомат, хотя все гонят, что там, вот, там, типа... Короче, нормальные мужики ездят на механике, ну, блин, на чем нравится, на том и ездят. Ну, на автомате тоже очень круто на этой тачке гонять, на самом деле. Ну да. Вот, там типтроник, шифт-лампа, то есть вообще все было прикольно для этого сделано. Вот. И когда я последнюю сломал, я подумал, что, ну, на механике было бы интересно пробовать эту машину. А тогда там еще был мотор мощный, ну, на ковке с большой турбиной. Вот, и, конечно, была очень большая разница. После автомата она на механике едет гораздо интереснее. Ну да. Там разница 1,5-2 секунды, насколько я знаю, даже по паспорту. До сотки? Ну. Смотря как стартовать. Если стартовать, как я стартовал, с нейтрали, то, я думаю, разницы не будет. Может, даже на автомате будет чуть быстрее. Потому что оно переключается вместе с ускорением. То есть оно еще ускоряется, но в этот момент переключается. Вот, поэтому... плюс там автомат был доработанный. Этот гидроблок мы туда ставили от одного умельца из Владивостока. И вот она начала прям быстро переключаться и так, по-спортивному. Так, ну, с коробкой, в принципе, понятно. По кузовне, какие вообще нюансы, какие особенности, что по ценам? Ну, нюанс, что это японская машина. Японцы не славятся особо там какой-то стойкостью к коррозии. Вот, поэтому, когда такую машину берешь, надо очень внимательно смотреть там задние арки, особенно задние стаканы. Бывают там особенно запущенные случаи, когда просто отгнившие задние стаканы у этих кузовов. Потому что люди никогда туда не залазили, вообще не смотрели, что там. А там плохая очень антикоррозийка в том месте, там постоянно влага. Покажешь все стаканы этим? Есть к ним доступ или... Нет, конечно, там снизу подвеску вынимать надо. И Не, всё. я могу С скинуть багажником? по-быстрому. Конечно. Не, ну, как бы, давай покажу. Ну, то есть, давай, без права. вот, то есть задние вот эти вот какие-то области обычно проблемные. Вот, у меня здесь был жук, вот, я это красил, там как-то восстанавливал. Вот, что еще? Ну, вообще, по сути, если машина не битая, вот это, например, только вот сюда было ударено, там, прошлым хозяином, вот, как бы, то, в общем-то, у них все, ну, не особо плохо, особенно если она какая-то с японского рынка, Ну да, вот, да. а у них антикоррозийка вроде как получше, и, в принципе, я покупал с пробегом 170 тысяч, ну, в таком подзапущенном состоянии, я бы сказал, но нормальном, то есть сильно нигде там коррозии там сквозной нигде вообще не было, чисто такие, как маленькие жучки, вот, и я это все подкрасил, и вот подкрашиваю всегда, когда даже там, допустим, краска где-то оголилась, царапина или чем-то таким, сколы все там подмазываю и так далее. Вот, то есть, ну, это место проблемное. Там пороги надо смотреть, бывает часто, потому что там по всяким грунтам носятся без этих брызговиков, и там все просто отполировано и потом ржавеет. Ну да. Вот, Скострите. что еще смотреть? Ну, здесь вот, не знаю, у меня лично, не знаю, у всех так или нет, но вот тут у меня были жуки вот над лобачом. Ну да, все-таки Вот. летают на них. Да, то есть я, например, когда крашу там бампера или там какие-то вот пороги, пластик всякий, я не сильно заморачиваюсь, дешево крашу.
И, в принципе, как бы и пофиг, потому что гоняешь, вот я там покрасил 2 месяца назад, вон сегодня там, позавчера бампер поцарапал. Вот, там, а вот если металл красить и детали, которые не снимаются, то есть двери, ладно, можно купить другие всегда, а вот там задние арки я всегда крашу дорого, и крышу красил очень дорого на этой профлиге. Вот, и они сделали, конечно, круто, там вот 4 года прошло, оно вообще пленочку наклеило, и там все как новое почти. Вот, что еще? Ну, фиг знает, у кого как бывает запущено, у кого-то бывает там пол сгнивший, потому что где-то текла вода, и никто ни разу не посмотрел, откуда она течет, там, не пытался устранить. Вот, багажник часто бывает гнилой, там надо смотреть под запаской. Особенно если ударено было сзади. Ну, телевизоры, эти ж машины биты очень часто спереди, вот, очень часто. Вот это и повезло, как бы у нее не было спереди никаких ударов, весь телек родной, он в родной краске. Такой чуть под... Видно, чуть темнее, да. Ну, как бы это вся подкапотная так темнее покрашена. Ну да, он даже капот сам. Да, это все тоже вот... Отличается по цвету. Вот. Не, ну оно просто когда они красят внутренние части в Subaru, они не заморачивались раньше. То есть тут оно видно где-то недопыл, перепыл, там хер понятно что. Вот. Стаканы вот здесь, вот особенно у кого распорки стоят. Я вот сразу снял, там был песок, и оно там тоже какая-то минимальная, как начало рыжеть. Вот. Я это все там зачистил, покрасил и посадил на герметик какой-то мягкий, вот эти вот штуки поушины, чтобы туда песок не залетал. Потому что ты металл к металлу прикручиваешь, оно там все елозит и коррозирует. Вот. Что еще? А, там, где спойлер постоянно гниет у всех, потому что спойлер держится на куче дырок, и этот уплотнитель со временем там приходит в негодность. И, в общем, вот здесь вот обычно вылазят жуки, они у меня тоже были раньше. Прям под спойлером такие. Вот, эту крышку часто приходится менять. Вообще у субаристов вот у этих такая болезнь. Вот почему острит багажник? Потому что с тем спойлером постоянно какая-то вот фигня вот с протечками или с уплотнителями, не знаю. Там постоянно вода в багажнике у всех. Да, вот. Ну и как бы, конечно, там бывает, допустим, если машина где-то ударена, там сломано вот это вот окошко там с жабрами, знаешь, которое воздух запускает. Допустим, его нет. И тогда машину тоже там набирается влага, и все это крыло изнутри гнилое. Ну да, не проветривается там должным образом и все. Но оно точнее впускает просто влагу, которую не должно впускать через клапан. Вот. Ну, двери, как-то я не знаю. Мои двери единственная тут не крашеная в машине деталь. Вот. Они уже 10 раз полированы, и в них уже сказали, в следующий раз полирнуть будет нельзя, потому что там уже лака почти не осталось. Вот. Но они в родной краске, вот наклейка родная, заводская. Прикольно. Вот. Ну да. Ну, так что, в принципе, машинка достаточно живучая, но не без проблем. Ну, как правило, вообще, их кузова очень запущены, и у них часто все очень плохо. Ну, наверное, потому что, ДТП, да, когда у тебя такая машина, ну, не всегда люди стараются поддерживать ее в состоянии, чтобы там вот все было хорошо. То есть обычно там какую-то сумму денег там готов потратить, и это, как правило, мотор, там, не знаю, топливо, масло, там, еще что-нибудь, но не кузов там, вот, чтобы так прямо все там было подкрашено вовремя. Вот, поэтому они часто бывают, ну, прямо очень плохие. То есть там бывает на четвертины задние переварить, ну, уже бывает на этих кузовах, хотя они вроде не такие уж там, чтобы супер старые, но вот. Неухоженных машин, блин, к сожалению, большинство, и прям сильно таких уставших. Не, ну это прям живая. Реально, относительно других. Ну, очень, да, для своего пробега, в общем, да. Ну, и коварный вопрос. А почему все-таки Subaru, а не Mitsubishi Evo? Я думал, ты спросишь, что лучше, Subaru или Evo. Я бы сказал, что, конечно, Evo лучше. А я не шучу, как бы, потому что, ну, Evo, ну да, он технически более продвинутый, на мой взгляд. У него там задний этот АЯК, эта система, как ее там, редуктор, который, ну, короче, то есть очень продвинутая система, очень классный мотор, который там с таким потенциалом, что с завода, что просто, ну, этому вообще не снилось. Вот, с такой выносливостью, как бы... Короче, не знаю. Просто мне лично больше нравится звук Subaru, очень сильно нравится вот этот на сингл-скролле. И мне очень нравится вот синий цвет, и в принципе она визуально нравится. Ну да, вот. красиво. То есть Evolution так мне, ну, ни один так не нравится, как это Subaru снаружи. Хотя некоторые там были поколения красивые, на мой взгляд.
Вот. Но так вообще Эвик, ну, по-моему, Эвик лучше. Просто он дороже, как бы. У него дороже да, запчасти, он да, сам по себе дороже. Вот. Как бы поэтому все-таки Subaru. Ну да, Эвик, наверное, раза в 1,5 дороже, так точно. Я думаю, что примерно, да. Я не сильно изучал, но я так понимаю, что все там, да, подороже. Спасибо большое вот, за комментарий, потому что я думаю, что исчерпывающе. Спасибо за просмотр, вот, за то, что слушали, интересовались. Я надеюсь, что вам будет интересно. На моем канале есть еще несколько видео по Subaru, так что смотрите, оценивайте, пишите комментарии. Вот. Если что-то вам еще интересно, я думаю, что можно будет в комментариях связаться с владельцем, как-то узнать, спросить. Я могу Вот. ссылку на драйв дать, там у Или меня очень ссылку на много драйв. расписано. Да-да-да, поэтому человек действительно разбирается. Если у вас есть какие-то вопросы по Subaru, вот, я думаю, что лучше задать ему, он точно вам даст ответ. Так что всем спасибо, подписывайтесь на канал, всем пока.